Привет, друзья, с вами Спрут, и это самый жизненный тест Face ID, который вы видели. Нафига нам эти накладные бороды, шапки, парики, которые используют блогеры для проверки Face ID? Я хочу увидеть, как он работает в реальной жизни. Например, мы с утра встали в таком непотребном виде и хотим воспользоваться телефоном. А удастся ли нам это? А возможно, в каких-то реальных жизненных ситуациях он нас не распознает. Сейчас мы это все и проверим. И первый тест. Утро. Оп! Телефон нас узнал. Тест номер 2. Мы моем голову, и нам потребовалось воспользоваться телефоном. Что же произойдет? Он нас узнал. Это ли не чудо? Тест номер 3. А узнает ли он нас с помытой головой? Та-там! И так узнает. Я бы сам себя не узнал. Ну а теперь давайте посмотрим, сможет ли меня узнать iPhone в моем привычном образе. Ну а теперь давайте посмотрим, сможет ли меня узнать iPhone в моем привычном образе. Та-там, это ему не составило никакого труда. Ну а теперь давайте проведем тест шапкой. Иногда же мы их все-таки носим, особенно если не хотим застудить свой мозг. Хоп. Айфончик есть? Да, он задумался, но все-таки нас узнал. Даже в шапочке в таком дерзком внешнем виде. А теперь давайте посмотрим, как сенсоры Apple реагируют на более кардинальные изменения в нашей внешности. К сожалению, бриться на лысо я не буду, а вот побрить свою мохнатку прям легко. Вариант номер 1. Проверяем. Узнал. А теперь мы протестируем работу с асимметрией. Face ID в шоке. О, узнал. Он долго меня узнавал, но он сделал это. Как вам мой новый образ? Может быть, так и остаться? Женщина. О, женщина меня пустила. Все работает. И даже так меня узнают. Ну а теперь проверим, сможет ли она узнать своего брата. О, узнала. Потрясающе. А теперь давайте проверим, справится ли Face ID с самым простым вариантом внешности. Но перед этим не забудь поставить лайк и досмотреть видео до конца. В конце я припас нечто очень интересное, ты не пожалеешь. Ну а теперь проверяем. Да, легко, причем вообще не думая. Поэтому отсюда я могу сделать вывод, что Face ID работает выше всяких похвал. Меня она безумно порадовала. Я даже не знаю, с чем ее сравнить, потому что все нищебродство, которое есть на рынке, оно ни в какое сравнение не идет с Face ID. Я думал, Face ID будет работать на троечку. Он работает на твердую пятерку. Почему не на пятерку с плюсом? Потому что Apple оставила запас для того, чтобы сделать Face ID 2.0, который будет работать в 2 раза быстрее. То же самое, что произошло между 6 и 6s. Там Touch ID просто божественно работал. Нет, на предыдущих моделях он тоже работал быстро, но не так реактивно, как начиная с модели 6s. То же самое будет и с Face ID. Пока никаких нареканий к работе Face ID сказать не могу. Это безумно классная и интересная штука. И видно, что Apple вложила в нее кучу труда, кучу бабла и кучу мозгов. Она реально отрабатывает свои деньги, которые были в нее вложены. Причем, в отличие от всех сторонних технологий, которые сейчас присутствуют, эта штуковина может работать и ночью. То есть вам не обязательно, чтобы был светлый день, чтобы она вас распознала. Это безумно классно. То есть ночью в кроватке мы лежим, она вас узнает. Где-то вы идете по темному переулку, но лучше там не доставать iPhone за 90 тысяч рублей. Она вас тоже узнает. Но возможно, что вас кто-то узнает соседней шапочки в таком дерзком внешнем виде. Но здесь, увы. Но не подумайте, что Face ID совершенен. Он, конечно, на голову выше всех своих конкурентов. Но иногда вас может не узнать или не распознать. Что же в этом случае делать? Вводим код-пароль, он дополняет ваш биометрический профиль в вашем новом слепком лице и в следующий раз уже не сделает такой ошибки. То есть, чем больше вы общаетесь с телефоном, тем лучше он вас узнает. И это круто. Нейросети делают свое и прекрасно отрабатывают свою чудную функцию. Ну а теперь давайте подведем итог. Что же такое Face ID? Это лучшая технология биометрической идентификации. И все то дно, которое вам показывали в Galaxy S8, теперь оно не дно, оно ад. Этим пользоваться невозможно. Face ID совершенство на этом фоне, хотя оно и не совершенно. А вот эту интересную коробочку мы совсем скоро разыграем между подписчиками. Что это такое, спросите вы? А это умная сигналка. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить видео, где я расскажу, что умеет эта умная сигналка, и попутно мы ее разыграем между вами. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был Спрут. Пока-пока.